Ничего себе, у тебя классная девятка. Какой девятка? Это БМВ. Ну что, играетесь? Конечно. Поганчик. Что? Что ты дам? Я сейчас принесу. Держи. Нифига себе. Сейчас буду кушать. Папа, мне. Ну, прости. Ты на диете. Прости. Вот ты на диете. Ваша Катерина Ивановна, и потому что в Каштатене не было. Из-за этого. Богданчик, поговорите. Не угадаю. Можно 500 тысяч гривен. И что это за фигня?